дед и внук Топтыгины. Просьба до весны не беспокоить. Все ясно, спит. Спит, а мы его сейчас. Что? Минуточку. Зря старался. Все равно он не проснется. Привет, Миша! Здравствуйте. Морозный воздух, день чудесный, а ты спишь. А вы что делаете? Мы на каток идем! Пошли, Миша! Мне нельзя. Мне дед спать велел. Но дед он старый, а ты? А? Что? Миша! Мишка! Эй, ну погоди спать! Идем на каток, не пожалеешь? Ну да, я выйду, а дед проснется, увидит. А ты попроси деда. Миша, посмотри. Ладно, сейчас выйду. Миша! Вставай, вставай! Поехали! Боюсь я на коньках. А почему? Ну, все-таки я медведь. Ха! Ну что же? Ну да, а если я засну? О, на коньках не заснешь! Соображать надо! Зачем обижаешь? Нет, это я так. Ой! Миша! Мишка! Эй, погоди! Миш! Мишка! Чапля, Лёдя! Чапля! Да. Михаил! Миша! Это почему ж ты не спишь? Я сплю, дедушка. Я извиняюсь, вы Мишин дедушка? Я его дед. А ну-ка, пошли спать. Не медвежье это дело на коньках елозить. Одно баловство, да простуда. Дедушка! Ну? Я, конечно, еще ребенок, и вы можете со мной не считаться. Но я знаю, что спорт укрепляет здоровье. Спорт! Ах ты, ягоза серая, а?
Это ты кого же учить-то вздумал, брыщ? Дед! А дед? Ну, деда! Ну, чего тебе? Чего? Ну, не спится, деда. Душно здесь. Это с чего же тебе душно-то стало? Или опять на каток потянуло? Хорошо на катке. Третий день покоя не даешь. Наше медвежье дело зимой спать. Вот какое положение-то. Понял? Нет? Неужели убежал? Уговорил деда. Ну и правильно. А это зачем? За мной! Шире шаг! Поворот! Фух! Жарко! Учишься? Ага! Это хорошо! Устал? Нет, ничего. Продолжим? Продолжим. Ух, жарко. Обучаешь? Ага. Это хорошо. Устал? Нет, ничего. Продолжим? Продолжим. Продолжаем без скольжения. И раз, два, три, четыре. Так. Стоп. Девятое упражнение. И раз, два, три. Скользим. Приседаем. Так, хорошо. Стоп. Круги. Раз, два, три, четыре. Меняем ногу. Так, хорошо. Thank you.
Внук меня сюда притащил. Это хорошо. Разбудил меня сорванец. Это нехорошо. Побудь, говорит, на свежем воздухе. Это хорошо. А меня сон одолевает. Это нехорошо. Мой-то, а я-то... Нехорошо? Это хорошо. Thank you.
такое дело, ха, и я на коньки встану. Это хорошо. Мало сказать хорошо, я тебе просто даже скажу, что замечательно. Катался я, глядел, ты то помолодел. За пример да за науку мой привет родному внуку. Если ты первый раз выезжаешь на лед, марш вперед и не бойся прозрачного льда. Раз другой упадешь, небольшая беда, в этом нет никакого вреда. Щиплет нос,